Мы сегодня с вами поиграем в игру, которая называется «Костерок». А скажите мне, пожалуйста, а зачем нужен был костер людям? Зачем они его разводили? Как вы думаете? Что они на нем делали? Ну, еду готовили, да? Сейчас нам костер нужен для того, чтобы готовить еду? Нет, не нужен. Сейчас мы в основном делаем костер, когда идем в поход, да, или на природу. Вот эти костры бывают самые разнообразные. Давайте мы сейчас из палочек сделаем с вами костер, который называется «Звездочка». Смотрите, какой красивый костер. Делайте вот как звезд. Кому не хватает палочек, можете брать. Вот посмотрим, у кого красивый костер получается. Да, пожалуйста, бери. Так, ну на звездочку давай, чтобы похож был. Посмотрите, у кому трудно, посмотрите. Да, дополняй. Звездочка. Жорик, посмотри, как у меня. Посмотри. Внимательно делай. Угу. Хорошо. Сделали? Получилось? У меня получилось. Хорошо. Ребят, а теперь возьмите, уберите все красные палочки. Только красные, которые у вас на столе. У кого есть желтые палочки, уберите. Аккуратно. Зеленые. И это какой, Жорик, цвет? Какой цвет? Фиолетовый. Фиолетовый убираем. А вот Егор не все убрал желтые палочки. Убираем все желтые палочки. А сейчас мы с вами другой сделаем костер, который называется колодец. Смотрите, что мы будем делать. По порядку. Вот сейчас я основу сделаю этого костра, а вы будете брать палочки. Егор, давай, бери 2 палочки и строй. 2 палочки, Егор. А я одному Егору сказала. Нет, Егор, вот смотри, не-не-не, смотри, сверху вот так, нет, вот так, сверху, клади на мои палочки. Вот сюда, аккуратно. Так, и сверху клади. Угу. Давай, и здесь. Так, теперь Вика делает. Давай, Вик, по порядку, чтобы ничего не упало. Угу. Угу. Сереж, иди сюда, подойди ко мне, вот у меня тут палочки есть, сделай ты, построй, а то тебе неудобно так через стол. Сереж, иди сюда. Сереж, подойди сюда. Не надо сдвигать стульчики, иди. Давай, бери палочки и сделай дальше костер, складывай. Жорик, давай. Может, другие палочки взять. А, видишь, это сложно. Костер так просто не получится. Сереж. А 4-ю палочку положишь? Хорошо. Вот мы с вами сложили костер. Представьте, что мы в лесу с вами, в зимнем лесу. Скажите, пожалуйста, вот сидим около костра, греемся и вспоминаем, что мы можем увидеть в лесу зимой? Деревья. А какие деревья зимой? Голые. Голые. Еще, Сереж, Елки. Ну, елки это тоже деревья, правильно. А еще кого мы можем увидеть? Лесных зверей. Каких? Зайца. Волка. Лису. Егор, а медведя мы можем увидеть зимой? Нет. Сейчас? Почему? Потому что он спит. Спит. Сереж, а зайчик бегает. Какого цвета у него шубка? Белого. Белого. Почему? Потому что воздух словить потек. Да, потому что он белый, его так вот
легко заметить. Ага. Да, вы очень внимательные были в лесу, очень много интересного знаете. Вот и закончилась наша игра. Разобрали мы костер и опять очутились в детском саду. Вам понравилось? Да.